Ну ладно. Дим, я тебе сразу кубок отдал, ты, блядь, я думал, да я не знаю, но у меня кишки... Самолет надо было делать. Я сделал самолет. Ну, шире самолет. Сделал вот той Арик, блядь, с окна, мы уже ему понравился. Арик. Жалко, что еще приедем. Давай, Соня! Я останусь на ответе по факту. Не спеши! Хорош, хорош! Прошу підійти Каменського Олександра, Чепурного Дениса до суду. Я расстроен, я что-то не показался. Да блин, ты победил, да? Чепурной, давай, тащи. Вован, возьми микрофон в руки. А Белкон так что-то мне в руки. Покажи в руки. Давай, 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 тащи! Зараз вирішиться ім'я останнього фіналіста.